Интересно, кто же так храпит так сильно? Давайте пойдем посмотрим. Это дедушка. Сегодня внучку с роддома забрал, Дашу. Радуется, видите как. И этот человек еще утверждает, что он не храпит. Он весь дом 9-этажный на ноги поднял уже. Ты таскала мою заколку? Да, или вот тут в сумке, я не помню.